Сегодня 25.07.2017 года в 8.36 на 102 поступил звонок от жительницы СНТ Солоницевка, Дергачевского района Харьковской области о том, что она, придя к своим знакомым с целью проведать в гости, обнаружила их связанными, лежащими на домовладении, расположенного в СНТ Солоницевка. После этого на место происшествия выехала следственная оперативная группа ГУНП Украины в Харьковской области, сотрудники управления уголовного розыска, следственного управления. По прибытию на место происшествия было установлено следующее, что в домовладении проживает пара пожилых людей, семейная, проживает самостоятельно. Ранее с ними проживал сын, который в настоящее время находится на заработках за границей. С пятницы 21.07 сын по телефону не мог связаться со своими родителями, в связи с чем 24.07 попросил соседку, которая общается с его родителями и живет рядом, зайти их и проведать, с вы знать, что у них случилось, почему он не может дозвониться. Сегодня в 8 утра соседка, зайдя в домовладение, обнаружила семейную пару связанными лежащими на полу. После того, как прибыли сотрудники скорой помощи, мужчина был доставлен в четвертую городскую больницу города Харькова, а женщины, медики констатировали смерть. По данному факту, в реестр судебных расследований внесено уголовное производство по статьям 187, часть 4, 115, часть 2 УК Украины. В настоящий момент проводится досудебное следствие. Обстоятельства и причины произошедшего устанавливаются.

Thank you.